Жить уютно, с красивым видом из окна хочется каждому. Пусть сейчас мы и не в центре города, да и гаражей здесь всего, кажется, каких-то пара штук. Ну и до них сегодня добрались руки Сыктывкарской администрации. Собственников гаражей, что стоят во дворе дома станционной 33, оповестили в последний раз в апреле. Хотя объявления начали появляться на объектах, в СМИ, на сайте администрации и МВД еще полгода назад. Сейчас сами боксы отправятся на металлолом, а имущество перейдет на баланс мэрии. Попадаются внутри, кстати, и ценные грузы. Например, вот этот Volkswagen, хозяйка которого сразу нашлась. Но от железного короба говорит четко – отказываться не намерена. Все прекрасно знают, что эти гаражи, вот все, которые относились к дому 32 и 33, и всегда можно было найти собственников. Кто их искал, никто не знает. Ваши действия сейчас? Ну, я пришла посмотреть, что будут делать. Там стоит машина, находятся ценные вещи в этом гараже. Его вскрыли без ведома какого-либо. Однако сдаться и вывести автомобиль женщине все же пришлось. Кстати, гаражи после того, как их оторвали от земли, хранятся в течение 90 суток на стоянке. Их еще можно будет забрать себе. Однако вывести самим обойдется дешевле раза в 3. Не придется возмещать муниципалитету стоимость гаража, его посуточное хранение и другие издержки. Конечно, на администрацию иногда подают в суд, но еще ни одно дело не было ею проиграно. Всегда выходят, конечно, недовольные граждане, ругаются, скандалят, но эта процедура проходит не один день, поэтому все проходят оповещение, всегда освещается это в СМИ, в средствах массовой информации. Вся информация всегда отражается на Сыктывкар.РФ, то есть на нашем сайте администрации. Поэтому мы стараемся максимально оповестить каждого жителя, что его гараж в ближайшее время будет вывезен в принудительном порядке, если он это не осуществит сам. В этом году, помимо этих, демонтаж пережили уже 12 гаражей. В планах администрации от несуразных железяк полностью очистить орбиту. На одном только Октябрьском проспекте повестили около сотни собственников. Мэрия предупреждает, со временем доберется до каждого. Рекомендует не ждать и найти более подходящее место для своих придомовых боксов. Как пример, дача. Подобные гаражи не должны стоять на муниципальной земле, только на частной. Анна Зубарева, Олег Костромин, Юрган, Сыктывкар.